Далеко в море плавала рыба большая. На берегу моря старче время свое коротал. Рыба охотилась, лакомилась мира сего дарами. Старец момент свой сакральный старательно выжидал. Лето зимою сменялось, зима вновь сменялась летом. Много достигнуто было, много оставлено на потом. Нет ничего невозможного. Этому учит Вселенная. Каждый получит сполна в абсолютном нетленном явлении своем. Каждый получит сполна в абсолютном нетленном явлении своем. Пристань моей надежды. Пристань моей надежды. Июнь 2026 год.
И вышел старик к морю обширному. Неспокойно море, волнуется. Стал он звать рыбку золотую. Индиго! Индиго! Приплыла к нему рыбка, спросила: чего тебе надобно, старче? И ответил старец рыбке в откровении и исповеди своей: все повторю я или ничего, это зов и голос сердца моего. Все повторю я или ничего, все или ничего, все повторю я или ничего, это зов и голос сердца моего. Или все на свете, или ничего, все или ничего, все или ничего. Пристань моей надежды, пристань моей надежды. Июнь 2026 год. Морской простор и берег каменистый, играющий на берегу огонь. Приходит время полностью освободиться и сжечь последние остатки, бросив их в огонь. Что впереди? Свобода, безграничная возможность. Что позади? Воспоминания о былом. И хоть и знаю я, что в абсолюте все пренепременно повторится, ловлю момент и напишу немного строк о нем. Ловлю момент и напишу немного строк о нем. Июнь 2026 год. Пристань моей надежды.